Тогда начинает у нас сегодня передача. Сейчас колонка. Дорогие преданные, у нас впереди колонна будет идти Матаджи, затем Шиши Даял Ниташи, Часуда, потом колонна музыкантов, и в конце уже будет танцующий Очень редко. Джая Кришна. Если классический стиль, да? Дорогие преданные, мне нужен один охранник для Шиши Даял Ниташи, Часуды. Кто хочет послужить экспертности в вайшнавской одежде? Александр, Прабу, смотрите? Тогда, пожалуйста, вы всегда вот ходите здесь. А если что, можно я себе чуть-чуть? У вас обычная микро? Микро? Обычно. Спасибо. Даже мы все это, не дай бог, Отлично, вывалится. молодец. А коротала я оставлю. Шмель. Вот уже шпиль прилетел. Простите, я не знаю ваше имя. Анандини. Анандини, так полное. Вдруг, простите меня, мои поклоны, я могу... Аня. Нет, они уже нельзя. Анандини, Анандини Харисева. Харисева, а что обозначает? Черпающий наслаждение в служении Господа Хари. Это мне проще запомнить. Хотя, наверное, не очень. Что-то пишет женщина. Хорошо.
Rama